И сегодня я вам покажу, как попасть в сумеречный лес. Запасайтесь чайком. Теперь нам нужно добраться до моста, границы племени теней и грозовых котов. Я использую этот способ. Для начала нажимаем на Старпедию, а после на племя ветра. Листаем вниз и находим 4 дерева, нажимаем телепорт и бежим к мосту. Теперь ловим любую дичь. Я выбрала рыбу. Дальше забираемся сюда и бросаем нашу дичь. Теперь нам нужно начать есть ее, чтобы попасть за текстуры. Прыгаем сюда и заходим в редактор. Нажимаем финиш и не меняем местоположение. Нам нужно именно туда. Вот и все. Здесь можно прикольно поролить за сумеречных котов и сделать парочку красивых фоточек. Чтобы вернуться обратно, нам нужно телепортнуться в любое племя. Ну а на этом все. Всем удачи!